появилась на свет, хотите верьте, хотите нет, ни мальчишка, ни девчушка, а британская лизушка. Она почти не человек, хотите верьте, хотите нет, презирала королей и монархических детей. Для карьеры делала минет, хотите верьте, хотите нет, спокойно мужу изменяла, чужие семьи разрушала. Прошло еще немного лет, хотите верьте, хотите нет, родила не от того, муж простил, он ебубо. Мчится времени сюжет, хотите верьте, хотите нет, вокруг пальца обвела, кресло премьера заняла. Мало в мире лиз и бед, хотите верьте, хотите нет, кнопку может носом ткнуть, не успеете моргнуть. Держит ядерный кастет, хотите верьте, хотите нет, замахнулась и грозит, может ПМС в ней говорит. Отключают уже свет, хотите верьте, хотите нет, граждане уж голодают, заводы работу прекращают. Но лизунька без котлет, хотите верьте, хотите нет, не останется сама, а на людей она срала. Лизка вовсе не аскет, хотите верьте, хотите нет, мыться, жрать и греться будет, к нищете людей принудит. Ненавидит паритет, хотите верьте, хотите нет, мало ей все злить Россию, заигралась в мессию. Вдруг поставками ракет, хотите верьте, хотите нет, она Тайваню занялась, чтоб США обосралась. Наш фашистенький сосед, хотите верьте, хотите нет, пред ней горцует как петух, возрождая колониальный дух. Несет она какой-то бред, хотите верьте, хотите нет, собралась Россию разрушать, ума ведь нет, ну что сказать. Пойдет лизунька прямо вслед, хотите верьте, хотите нет, за всеми, кто рискнул уже, и будет на помойке в неглиже. Завершаю свой памфлет, хотите верьте, хотите нет, желаю всем добра, любви, не будьте лиской, Господи, прости.